Всем привет, друзья! Хочу вам показать вот такую вот кошечку, которая живет на улице. Живет она около школы. Вот ее надо от дороги отогнать, потому что тут проезжая все-таки часть и едут все. Вон она сама ушла туда. А то за нее переживаю. Туда шли в магазин, купили всего и заметили, что вот сидит одна, кто-то выбросил, видимо. И теперь она живет на улице в траве. Попрыгала, поскакала. Испугалась еще пугливая, еще не знает народ. Сейчас вам покажем еще других кошечек, которые живут тоже на улице. Это у нас охлаждаются от жары Аня. Анька, киська, как тебе там? Вот это вот у нас зеркало, кашляет она. Продолжается кашель, никак не можем вылечить этот кашель. Вот Рыжик пришел смотреть, и Анька пробежала. Да, у нее большой вес, Аня, наверное, у нас сердечница. И да, говорят, когда там давит на диафрагму или еще куда-то, кошечка начинает кашлять. Да. Да, она стерилизованная кошечка, да, и ест мало. Вот, погладим тебя. Раскашлялась вся, раскашлялась, да. Анька, покажись нашим зрителям. Давно тебя тоже не показывали. Сейчас мы тебя... Да, прячешься от жары, но там же это... Че, уходи, говоришь, да? Уходить? Все, не уходить? Все? Вот так вот, я тебя вот так погладить, если... Так она любит, когда ее гладят. Видите, какая... Вот именно подбородок ей. Гладим, она аж балдеет, аж глазки закрыла, видите? И сразу кашель прекратился, да, у нас? Ну, а вот там не нравится за шкиркой, а вот тут вот нравится. Ну все, все, Анька. Такие глазки зеленые, желтые. Все. Не будем тебя тревожить, спи. Будешь спать. Ты злишься, да, что мы пришли тебя смотреть? Мы вернулись домой. У нас тут Рыжик сидит. Анька кушает. А что кушает? Вот, едим колбаску. И даем им тоже. Рыжик у нас с Анькой любители колбаски. Там у нас Казя прибежала, но Казя вообще ничего не ест, кроме китикета дома. Сейчас стульчик вот так вот подвину, боюсь, они мало ли испугаются. Вот такие вот маленькие бандиты, видите, кушают. Казя, понюхай. Казя вряд ли это будет есть. Но Рыжик будет. Казя, садись на стульчик к нам. Нет, не пойдешь? Там сейчас на окошко он пойдет вот им корм. Сейчас я боюсь. Опа, вот миску они ели. Сейчас пойдет дышать. У нас на улице солнечная погода, очень жарко, плюс 30. Кошечкам тоже жарко. И Казя идет смотреть, что же там такое показывают за окном. Почему работают газонокосилки. И что с этим можно делать, как это все увидеть. Рыжик, ну вот посмотрите, все, они ушли. Вон там только задница маленькая мерцает. Ушли, утопали. Колбаска осталась. Вот для кого? Выпрашивали, называется. И ничего не стали есть. Уличные бы съели только так. А это у нас Пуша пришла. Тоже сидеть на окошке. Видите, какая любопытная наша Варварка. Давно вы их не видели, никого. Вот. Наливаем немного воды. У нас воду часто останавливают дома. И горячей воды тоже нет. На 2 недели выключили Пушу в воду, да, Пуша? Лоточки не поменять, ничего. Все, она ушла. На улице вот такая вот красивая зелень Пуша смотрела. Рыжик у нас умывается. У него после колбаски, которую он съел, все-таки он ее доел, умывание. Видите, что он сделал с обоями около кресла? Сидит на кресле, и кресло дербанит немножко, и обои отрывает прям зубами. Вот, говорит, я вам весь обои оторву. Можете клеить новый, я тоже его буду отрывать. Так что, как вы думаете, может быть, колпачки заказать на когти, чтобы он не драл ничего? Напишите свое мнение в комментарии. Как вы используете колпачки, вот насадки для лапок? Будет, покажи, наверное, красиво. А что он еще сделал? С дверью покажи. С дверью я каждое видео показываю. Сейчас вам, вот кто не видел, еще покажу, что Рыжик делает с дверями. Да, Рыжик? Вот я и так могу, говорит, лапку помыть. И переднюю, и заднюю лапку. Да, вот такой вот. Такой деловой. Деловой котик. Будем тебе
наверное, Характер. клеить, да, вот на лапки вот эти вот накладки. Ну, не на лапки, на когти. Ну, На спроси когти. вот у кого-нибудь Да. совета, может быть, кто-то сталкивался, как дверь отремонтировать. Да, сейчас вам покажем, что Рыжик сделал с дверью. Мы приближаемся к нашей двери. Так, вот это обои, само собой, Рыжик сделал. А вот это Рыжик сделал с косяком двери. Видите, это все отодрал, оборвал. И резинку тоже он вырвал. Видите? И на этой стороне то же самое. Вот, видите? Вот так вот у нас все. Вот так он делал. Хотя рядом висит когтеточка, видите, он ее... Ну, она уже давно, 2 года висит. И он ее плохо дерет. Ему нравится больше вот так вот двери. А кошка Аня любит драть коробочки. Это, смотрите. Это у нас коробки стоят. Для них специально вот так вот в ряд выставили. И они их грузиком закрыли. И она их дербанит. Вот. Так что она очень-очень любит картонные коробки. Когда издербанит ее, мы меняем ее на подобную новенькую. Вот так. Рыжик пришел. Я про тебя рассказывал. О, как я могу говорить. Я про тебя говорил как раз. Про тебя. Да. Рассказывал, как ты двери умеешь делать. Да? Он так хотел поиграть. У него тут, что вы думаете, у него наверху лежат вот тут вот палочки, которыми он играет. Сейчас вот возьмем какую-нибудь, какую достану. Вот видите, мышка. Будешь такой мышку играть? Смотри. Сейчас еще Анька прибежит играть. Она тоже любительница поиграть в эти все игрушечки. Еще больше ему нравится перышко. Там лежит перышко, только надо сейчас доставать, а там еще все навалено, так упадет. Прям на видео, прям на Рыжика, да? Вот и Казя идет поиграть. Казя, а ты будешь играть? Казя, не отвлекайся, вот, смотри. Не, Казе не нравится такая мышка. У них у всех разные вкусы. Один вот будет нормально играть, а другой нет. Так что мы вот так вот. Вот так вот мы умеем играть. Вот так вот мы. Пуша, иди в мышку. На, в мышку. Смотри, мышка. Ну, Пуш тоже равнодушна к этой мышке, а Рыжик все-таки нет. Так что не зря мы Рыжику такую игрушку достали. Сейчас мы еще дадим поиграть Аньке. А то она там бедная лежит, кашляет и недовольна, что мы ее гладили. Казя, ты будешь? На, Казя. Казя, на. О, какая игрушка, смотри. Вот. Вот мы как играем в эту мышку. Вот она, вот она, вот она, вот она. На. Раскраска у него красивая, да? Смотрите, бенгальский такой. Раскрас. Казя. Все с улицы. Ни одного не завели просто так. Всех подобрали. Всех 4. Всех у дома нашли. Всем дали возможность жить в квартире. Вот так вот, да, Рыжик? Как мы ластимся об эту коробочку. Любимая картонная коробочка. И лежанка заодно. Видите, как сделано? 4 коробки и лежанка. И сидит, и ему хорошо. Да? И тебе хорошо, хорошо. Вот так вот. Вот такая вот у нас на задних лапках. Зайка прям. Зайка, зайка. Не упади только с этажа этого верхнего. Вот. Вот так мы можем. И вот так мы можем. Ну чё? Ну чё? Все? Давай. Зацепился, да? Зацепился. Вот. Игрушечка. Мышечка. Такие вот кошечки, любители игрушечек. Аньке будем давать играть? Аньке-то. Рыжик тоже не выдержал. И спустился за ней уже, за своей игрушкой, которую потребовал. Ему тоже хочется так в лапках ее поиграть, погонять. И все. Казя у нас всегда злится, хвостиком виляет. Ну, Рыжик вот чуть-чуть только. Рыжик у нас более добрый, чем Казя. А Казя всегда злой ходит. Вот такой вот. Вот такой контингент кошек. Вот. Ну что? Ну что, будем играть дальше? Похоже, мы будем играть до вечера. С вами будем тогда прощаться, дорогие наши зрители. Обязательно подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. И
До скорых встреч. Сейчас еще Аньке дадим поиграть. Анька, на. Будешь играть? Будешь играть? Будешь? Нет, Аньке не понравилась эта мышка. Ну, только пацанам, получается, нравится. Это... Ой, поцарапал. Пацанам нравится только эта мышка. Вот так вот.